Начинается гастроли. Да. 11 декабря и так начинается гастроли, да. Серая погода. Ну, в душе радость и любовь. душе радость и любовь всегда. Хоть бы снежок какой-то выпал, чтобы было новогоднее настроение. Да. Скоро. Ну, пока так. Итак, выезжаем в Олевск. Олевск же. да. Олевск. Красиво. Місто, місто, де бурштин. Бурштин будувають, точно. Будувають, будувають, Дуже будувають. Легендарне місто. Будемо кастролі робити по бартеру на бурштин. Їжджаємо <рістин> в Бородянку. Бородяночка. Бородяночка. Здесь был у нас концерт. At the roundabout, take the second exit on Street Kievska greater than Karasin, Koval. Но, да да. Новые дома вот эти отстроенные после того, как война тут была. Тут были ожесточенные бои. Вот здесь уже снесли дом. Здесь был дом разрушенный. Короче, снесли, строят новое. А у вас концерт был, да, тут? Да. Да. Едем дальше по Киевской области. Словно мать и застенчиво Ей за пазухой скрывать Видно нечего Кто не видел и не знал в Жизни радости Доброту тот называл Просто слабостью может паром стать вода, может инием Она свою всегда гнула линию Доброта всегда проста, проще чистого листа Проще, чем считать до ста или петь Словно белый снег чиста, надо только знать места Где мы можем на нее поглядеть Сколько ей пройти пришлось, сколько видела Доброта на злость не обиделась, Сколько зло творила, верит и не каялся Она всегда в ответ улыбается как Приятно добротой сердце радовать И не надо на потом все откладывать

ехали из Киева два часа, нигде не останавливались. Не могли найти нормальную заправку. Вот нашли Амик перед самым въездом уже в Олевск. А в Олевске есть, мы по карте смотрели, там есть ЮПИДЖИ. Но зачем-то мы все-таки зарулили в Амик сюда. Просто хочется кофе выпить. Нету. Откуда у меня зажигалка? Боже, а тут прям... Тут граница с Беларусью. С Беларусью. Такие ездят военные какие-то бобики. Беларусь. Как он ездит. Мы уже приехали в Оливск. Олевск. Олевск. Речка, так. вон там Глянь, там прикольное кафе такое, прям ресторан, М -м -м -м. столики. Если, б, конечно, не пасмурная погода, то все было бы дела получше, но. Клякоти грязь. А сюда направо? Ну, по-моему, у нас было... Да. да. Туда нельзя, значит сюда. Життя. А жаль нам до него нема воротя, Скажи, чому я Ночами не сплю А ты не со мной Скажи, чему я Тебя так люблю Скажи, чему я Скажи, чему я Ночами не сплю а ты не земной, а ты не моя, скажи, чому я, чому сама я, ты дори дарунок, чекарный без звездою, но ведь не с ним, все так не напрасно. идем да. Да, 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 да. Кто тут? На кого Останний. я не знаю, де. Петро, принеси, будь ласка, мікрофон. Ага. Зараз. І комп'ютер. І да? комп'ютер, добре. Здравствуйте, здравствуйте. А а? Привет, София Валерина Балдеем, да? А -а -а. А? Вот это вот, да? Субцепричь, да, да здесь Что? вообще прям Прямо, Люкс, люкс И тепло И светло И запаха нету <laughs> Миша, ну ты шо? Я ж снимаю А, выключи <laughs> А все уже you see i України Катерина Бруженської вже з початку війни проводить понад 400 концертів на користь Збройним силам України, перерахували понад 10 мільйонів гривень на допомогу нашим тим Збройним силам України. І сьогодні благодійний тур «Воля». так і ми по колу любимо, за тобою, я копжу в начин бо окремо.

Yeah. передовій найкращі сини і доньки боронять нашу цілісність, нашу незалежність і нашу волю. Доля не доля, журба не журба, краще, ніж воля нічого нема. Краще у полі піти в майбуття, чим у неволі прожити життя. За вас и слава Украине! И слава! После концерта решили голодное, решили заехать в придорожное кафе, потому что в самом олеске кафе и ресторанов нету, организатор сам не местный, он приехал из Житомира и он не знает. Поэтому мы решили там не задерживаться, нашли какое-то придорожное кафе. Ковьярня, тут типа домашняя, домашняя кухня. Сейчас попробуем еду и поедем дальше на Киев, чтобы успеть до Комендантского. Пан Михайло танцует, веселится. Будем сегодня после концерта домашнюю кухню искать. Смачно, будем надеяться. Или как-то сподуватись Вот такие тут персонажи сидят у входа. как это выглядит. Я буду на заторте сюда. Охренеть. Нифига себе. Вот такая жизнь артиста. Да ну, не, не. Офигеть. Удачи. Yeah, да. Nice